Все клюет. Блин, опять сорвалась. Ты схватал рыбу нашу, которую мы поймали? Это я на видео снимаю. Я сейчас надеюсь. Я надеюсь, что поймай. Ты маленько подыгрывай вот так удочкой. Раз-раз положи. Все, хорош. Видишь, клюет. Давай засними поклевку. Он потихоньку шевелит. Опа! Сорвалась. Не будет. Тебя клюет. Опять сорвалась. Поймала, поймала, папа. Ничего себе. Большая рыбка.